Дорогие друзья, давайте вместе прочтем сказку, русскую народную сказку «Лисичка-сестричка и серый волк». Едет дед на телеге, целый воз рыбы везет и мечтает, как бабушка напечет ему пирогов. Вдруг смотрит, лежит на дороге лиса. Лежит, не шевелится. Дед обрадовался. Это ж его старухе воротник на шубу. Взял дед лису за хвост и бросил на воз. А лисичка притворщица. Всю рыбку одну за другой с телеги-то и сбросила на дорогу. А сама из телеги тихо выскочила. «Прощай, — говорит старичок, — тихо говорит. Приехал старик домой и кричит с порога: «Бабушка, я тебе подарки привез, рыбы воз, а еще лисий воротник на шубу». Побежала бабушка к возу. Ни воротника, ни рыбы. «Ах ты, — говорит, — старый дурак, все-то у тебя не так. Нету ни рыбы, ни воротника, обманули тебя». Смекнул дед, что лиса-то была живая. Погоревал, погоревал, да делать нечего. А лисичка собрала рыбку, сидит и ест. Идет мимо волк. «Здравствуй, лиса!» «Здравствуй, куманек!» «Вижу, ешь свежий карасей, дай мне попробовать». «Сам налови». «А как ловить-то, я не умею». «Опусти в прорубь хвост, сиди да приговаривай. Ловись, ловись, рыбка, и мала, и велика». Побежал волк на реку, опустил в прорубь хвост. Сидит и шепчет: «Ловись, рыбка, и мала, и велика». А лисичка-сестричка недалеко. Своё говорит: «Ярче, ярче на небе звезды. Мерзни, мерзни, волчий хвост. Ночь идет, звезды на небе». Сидел волк целую ночь, хвост у него примерз. Попробовал приподняться, дернул, что было силы, да не тут-то было. Ого, думает волк, сколько рыбы привалило, что вытащить не может. Ой, вот наивный волк, да? Вот. А тут шли за водой деревенские женщины. Увидели волка, закричали: «Бей его, бей его!» Молодые девчонки. Волк и так, и сяк, а мороз его за хвост держит, не отпускает. Ой, били тетки волка, кто ведром, кто коромыслом. Рванулся волк, хвост у него и оторвался. Побежал волк из деревни без оглядки, только пятки сверкают. Ну и вот дальше-то что ж происходит-то? «Вот уже тебе, рыжий, отплачу», — говорит волк. А лиса по деревне ходит, где ворует, где нашкодит. Головой в жидкое тесто попала, еле-еле убежала. Глядь, она встречу сердитый кум. «А, — говорит, — попалась, сейчас я с тобой разберусь». «Ах ты, волк, волчок, из тебя кровь течет, а из меня ум вытекает. Болит голова, еле жива». «Что это?» «Ну, голова пробита, мозги вытекают». «Ладно, тогда уж садись ко мне на спину, раз сама идти не можешь». Лисичка села ему на спину, волк ее и понес. Едет лисичка на волчьей спине и приговаривает: «Битый не битого везет». «Что ты шепчешь, кума?» – кряхтит волк. «Да вот, говорю, битый битого везет». «И то верно», – отвечает волк. Читайте. И сказки, знаете, говорят, сказка ложь, да в ней намек. Добрым молодцам урок, ну и девушкам тоже. Бывают хитрые, как лисичка, обманывают. Бывают глупые, как волк. Во все верит, во что нельзя поверить.
старайтесь не быть ни хитрыми, никого не обманывать и быть умными, не верить разным глупостям, своим умом думать. Вот. Так что не быть ни лисичкой, ни волком, лучше быть добрыми ребятами, добрыми, смелыми, честными, умелыми. Всего вам доброго, до новых встреч!